Итак, друзья, всем привет. Где мы находимся? Находимся мы в гостиничном отделе. Такой вот. Скан-сервиса. Телевизор. И, в общем, там у нас дальше душевая, туалет. Пойдем посмотрим сразу. Вот так вот все это выглядит. Стиральная машина. Душевые. Вот, подглядывает скамеечка. Что я здесь делаю? Есть тут стоянка. Оставил я, получается, свою машину там. И завтра две наших машины и Имантрансавто выезжаем на фестиваль. Фестиваль Тракфест, который будет проходить в Быково. Будет он проходить 2 дня, 28 и 29 число. И все эти 2 дня мы будем участниками данной выставки. Я полагаю, это будет просто эпическое зрелище. Ну и так как я ни разу не был на подобных мероприятиях, для меня это будет просто круто. Ну, соответственно, для вас, я тоже думаю, будет так же. Постараюсь сделать качественно, красиво, как можно лучше. Так, пойдем, друзья, чуть-чуть прогуляемся. Купим то, что нам нужно, что не нужно. И будем отдыхать. До завтра. Пока. Пушка-старушка. V8 620. Еще одна чернушка. 440-я Р-ка. Кстати, новая кабина. И вот такой вот здесь парк. Ну что, друзья, доброе утро всем. Выезжаем мы с Scania сервиса. Сервис Скан. И поедем мы на фестиваль. На фестиваль Тракфест. Едут две наши машины. Две машины Имантрансавто. Черная 620-я Scania. И наша белая. Бело-черная, так скажем. Поехали. Потихоньку, полегоньку, не спеша. Погода совсем не к месту. Как бы она не попортила все грандиозные планы, мероприятия. Посмотрим. Надеюсь, это не весь день будет такая погода. Ну что, остается только надеяться и уповать на чудо, блядь. Сейчас посмотрим точно, что да как. Заезжаем на это превосходное мероприятие. Вот уже тачки стоят, наряженные, намытые, готовые. Так, сейчас найдем место. Вот уже душа начинает радоваться. Улыбка на лице. Старички, боровички. Да, неплохо. Новый ман. Подойдем поближе, потом посмотрим. Ух ты. Короче, друзья, будет очень шикарно и здорово. Я полностью в этом уверен.
Все, паркуемся. Ну все, друзья, вот мы и на Тракфесте. Здесь у нас получается выставка траков. У нас отдел сканий. Дальше у нас Когель. Ну и здесь, соответственно, каждая фирма, каждый бренд на своем месте. Позже пройдем, посмотрим все. Пока так предварительно еще все настраивается, расставляется. Далее у нас будет автозвук. Ну и разберемся по ходу. Так, ну все, позвали нас на начало. Идем в организаторскую зону. Где-то она там. Работаем, играем, выигрываем. Шашлычки, все дела. Артем, а там кто-то в шатре остался? Установлены фудкорты, детские площадки, отличный батут игровой. Нормальная организация, пока нравится. Все идеально, друзья. И вот они, трибуны, где будет проходить экшен. Вон пацаны гоняют уже. Наша идеологическая составляющая Тракфеста в 2018 году. И, кстати говоря, очень классно, что здесь есть участники 2018 года. Сергей Кочкин, Лёва. Так, еще больше никого, по-моему, да? Все, пока. С 2018 года. Причем мы начинали фестиваль в Новосибирске. И вот два участника, они приехали издалека, из Алтайского края, из Челябинской области. Нам сюда, в Москву. Четвертое мероприятие подряд. И я вам хочу сказать, что количество участников, вы видите, что оно в арифметической, геометрической даже прогрессии начинает увеличиваться. Информация фестиваля расходится. Люди о нас начинают узнавать больше и больше и больше. Помимо этого есть еще уже производственные компании. Вячеслав, компания Сивма, Бабушкина Лукошка, торговый знак, которые показывают действительно культуру грузового транспорта. Многие знают информацию о нас на сайте, и вы знаете, что цель нашего мероприятия – это создание культуры грузового транспорта, которую вы задаете, которую вы показываете. И основная задача – это приобщить действующих водителей, будущих водителей к тому, чтобы была действительно культура общения на дороге, культура вождения, культура отправки и доставки грузов и культура ухода за автомобилем. Потому что если вы культурно относитесь, ухаживаете за своей машиной, то волей-неволей вы становитесь сами по себе культурным человеком. И так получилось, что у нас уже в соцсетях, если посмотреть по нашим разным направлениям, собрано там больше 400 тысяч участников. Из них, я думаю, что большая половина это и есть водители. Здесь у нас на площадке уже больше 100 участников, люди еще подъезжают, подтягиваются. И буквально недавно мы подумали, прикинули и даже услышали совета, что было бы неплохо как-то начать объединяться. Поэтому я бы сказал, что идеологическая составляющая фестиваля – это объединение водителей в единую какую-то группу, социальную группу. Буду говорить как есть, если вдруг вопросы, то давайте их потом, потому что даже невозможно, о создании Всероссийской общественной организации. Многие знают, что мы даже уже создали WhatsApp-чат под названием «Водители России». Многие знают, что мы об этом говорим. С кем-то я даже поговорил по телефону лично. Сан Саныч, и
Идеология заключается в том, чтобы через событийные вещи, через фестивали объединяться в единую общественную всероссийскую организацию, направленную на то, чтобы объединить именно водителей, именно физических лиц, именно людей для решения задач, не обсуждения проблем. Я бы прямо заявил очень громко, что у нас, они, конечно, есть, но проблем нет. У нас есть только задачи, которые можно решить. Сквозь призму оптимизма смотреть на то, что мы можем в транспортной отрасли нашей страны навести условный порядок, а может быть даже не условный. Как я говорил, и по информационной системе, и по медицинскому направлению, и даже по юридическому консультированию. Задач очень много. Я сейчас не буду вдаваться там в подробности разных проектов. Первому лицу нашей страны под названием, с рабочим названием «Автопорт». И когда возникает вопрос, а чья это инициация, начинаешь говорить, что есть люди, которые готовы вкладывать деньги, мне открыто сказали, рассмотрите вопрос, что вы придете от лица общественности. И вы прекрасно понимаете, что одно дело, когда мы приходим к тому же губернатору любого региона и говорим, что нужно построить вот здесь качественный придорожный сервис, это одна ситуация, потому что есть инвесторы. А другая ситуация, когда у нас есть 100 тысяч подписей условных, которые говорят, что вот здесь это нужно. И все мы понимаем, что волевым решением некоторых людей реализуются проекты у нас достаточно качественно. И самое главное, что результат в этом плане нет. Поэтому вот такое вот начало, где мы вас собрали для того, чтобы рассказать, для чего мы это все делаем. Поясню, что необходимо. Вот конкретная задача, которая сейчас есть, которую стоит обсуждать в течение вот этих 2 дней на фестивале. Для того, чтобы нам официально уже быть, то есть официально, чтобы участники фестиваля стали основными членами, можно назвать, общественной организации, основными участниками общественной организации. Необходимо ее формализовать, необходимо присутствие филиалов в 45 регионах. И вот этот вопрос нужно поднять. То есть мы по 45 регионам должны быть представлены. И в последующем можно говорить о том, чтобы региональное представительство Всероссийской общественной организации проводило фестиваль у себя в регионе. Чтобы люди с Владивостока не ехали через всю страну 3 раза в год, а была возможность на востоке участия в фестивале. Чтобы люди с запада не ехали через всю страну в Новосибирск, а была возможность на западе участвовать в фестивале. Потому что, с другой стороны, что такое фестиваль? С другой стороны, фестиваль — это возможность общения, это возможность показать себя, машину, это возможность, в конце концов, отдыха. И, к сожалению, случилось так, тоже расскажу почему, определиться, как мы в регионах выстроим взаимодействие. У нас у всех есть ваши контакты, да, добавим всех в нашу группу в WhatsApp, может быть, сделаем там в Телеграме отдельно, чтобы не было возможности комментировать, потому что многие, кто там находится, знают, что комментарии излишни бывают. Поэтому, смотрите, если мы решение этой задачи, эти документы формализуем и зарегистрируем Всероссийскую общественную организацию. Вся организаторская работа ложится на наши плечи. С вас только помощь. Поэтому, если вдруг у кого-то есть мысли по этому поводу или возможность решения задач, давайте обсуждать. Давайте начинать. Так, начало. Scania открывает этот сезон по выступлению.
понятия не имею, как вы, ребята, Автозвук, друзья, на грузовиках. Как говорится, хороший фон дороже будет. Это просто пушка. Почему-то решили, что мы сможем померить звук, у кого круче. Ну давайте попробуем. Если я правильно понял суть эксперимента,
водителей собрать. Вот здесь, в центре. Давайте соберемся. Я правильно понял, где водители? Да, встаньте передо мной, что я вас видел, чтобы я с вами общался. Где? Иван, все, замер. 3, 2, 1, все, стоим. Вадим, пожалуйста, будьте добры, сюда подойдите. Мы сейчас все пообщаемся, да, поговорим. Да? Если я правильно понял, с этим экспериментом мы так поступим. Сделаем 3, да, у кого громче аудиосистема? По очереди мы замерим. Может быть, гудок и звук? Гудок и звук. 2 номинации сделаем, да? Я проиграю. Главный участник. Он может главный приз просто забирать, он тут всех по гудку сделает. Я тряпку не заткну, У него самый большой гудок. Ну, в смысле, в машине у него самый громкий гудок. Вот. Автозвук. Но мы и то сделаем. О, вы по автозвуку выиграете, кто-то по гудку. Я никого обидеть не буду. Итак, друзья, сделаем 3 контрольных замера напротив каждого грузовика. Согласны? Смотрите. Альберт, где Альберт? Так. Альберт ушел? Альберт же был, да? Да, ну вы здесь, встаньте, пожалуйста. Волшебное чудо техники есть, специальный прибор, специально разработанный прибор для трак-феста по замеру звука. Вот так будет. Все согласны? Смотрите, чтобы никого без обид не было. Напротив каждого грузовика открываете дверь, встаем, сделаем 3 замера и среднюю выводим по замеру. Иван? Да. Итак, Вадим, выключи пока. Замеряем Volvo первый замер с треком, который выберет водитель. Это его любимый трек. Дальше Иван, Альберт и Дмитрий, каждый свой трек включит. А в конце будет дополнительная номинация, кому из зрителей, какой из треков вам больше понравится. Проголосуем. Идет? Отлично, поехали. Давайте первый замер сделаем. Случайно. Итак, замер, фредлайнер, Астрахань, Иван, любимый трек Ивана, сейчас созвучит Кадышева.
persona. Ain't nothing like a man that Выше подпевал, поэтому переломер. Так, у нас все глушат автомобили, кроме Volvo. Так, все глушим автомобили. Все записано, не переживайте. С результатом 88 баллов занимает автомобиль с номером 043. Это фридлайнер Ивана из Астрахани. Поаплодируем! Третье место с результатом 93 балла занимает автомобиль с госномером 084 GTA Scania. Итак, у нас теперь неизвестно, кто первый, а кто второй занял. Или Volvo, или Джокер. Одну и ту же музыку пускай включают. Музыку прогони через него. Одну и ту же музыку пускай прогонит. Первое место! Первое место занял по результатам замеров Volvo, желтый Volvo. Вадим, поздравляю. Второе место с номером 3 шестерки, 94 балла занял DAF Джокер. И с отрывом, с большим отрывом занял Volvo. И таким образом четвертое место 88 баллов, третье место 93 балла. Второе место 94 балла, первое место 115 баллов. Ура! Победитель хочет что-то сказать. Да, слово победителя. Don't give a fuck about you. Run the people, fuck don't you. Yeah. I done came from the bottom. Niggas talking guns, they ain't got it. Nah. Now niggas talk shit on my time. I dare them, no shit will go down. Yeah. Been a wild niggas time. Your clicks off, they ain't doing that money. Don't give a fuck about you. Run the people, fuck don't you. Yeah. I done came from the bottom. Niggas talking guns, they ain't got it. Nah. Now niggas talk shit on my time. I dare them, no shit will go down. Yeah. Been a wild niggas time. Your clicks off, they ain't these niggas hit you. Так, друзья, время 12 часов. Увы, второй день
не получится побыть. Поэтому сегодня у меня уже загрузка. Поэтому, друзья, мы уезжаем. Сегодня еще, кстати, прибавилось людей. Прям так хорошо. И машин, и людей. Сегодня будут заезды. День сегодня будет точно насыщенный. Но в любом случае побывали, повидали. Супер. Мне все понравилось. Просто идеально. Вот. Но если бы остались еще и сегодня, было бы просто восхитительно. Ну, нужно работать, друзья. Отдых отдыхом. Но работать нужно. Скани. Сейчас на вторую парковку машинки поставим, и вот стоит моя красотка. Уже есть загрузка, и уже время поджимает, поэтому сейчас быстренько в обратную сторону, в Атлант-парк полетим. Так, ну вот и все, друзья, снова я на своей машине, и выдвигаемся. Ехать нам часа 2, как раз прям вплотную. И то, если сейчас какая-то пробка будет, то спорный вопрос, успею или нет. Но надо постараться. До Атлант-парка сейчас корпус 27 нам нужен. А вот кто именно, сейчас опять же, наверное, буду звонить, узнавать, уточнять. Грязь, лужи, вот это опасность. Ты в какую-нибудь яму залезешь, будет печально. Охренеть, вот что вот здесь? Неизвестность там, поэтому вот вам и яма, блядь. Вот так, друзья, зачастую и происходит. Аккуратненько.